Расул Гамзатов о родине, только о родине. О чем эта песня плакучих берез? Мелодия, полная света и слез, о родине, только о родине. О чем за холодным гранитом гранит? Тоска улетающих на зиму птиц, о родине, только о родине. Минуту печали, годину невзгод, кто нас приголубит и кто нас спасет? Родина, только лишь Родина. Когда мы уходим в межзвездный полет, о чем наше сердце земное поет? О Родине, только о Родине. Живем мы во имя добра и любви, и лучшие песни мои и твои о Родине, только о Родине. Под солнцем палящим и в снежной пыли и думы мои, и молитвы мои о Родине, только о Родине. Пусть проходят года, но на лицах седых стариков остается беда той войны всех времен и веков. Шли солдаты на смерть, покидая родительский дом, и сражались они за свободу земли, на которой с тобой мы живем. Я хочу, чтобы яркое солнце светило, чтобы снились всегда только добрые сны, чтоб Россия героев своих не забыла, чтобы не было больше войны. Я хочу, чтобы не было больше войны. Прадеда я орденами его дорожу. Что такое война, я потомкам своим расскажу. Будет вечный огонь, что горит у Кремлевской стены. Нашу память храни, словно прочная нить, что связалась годами войны. Я хочу, чтобы яркое солнце светило, чтобы снились всегда только добрые сны, чтоб Россия героев своих не забыла, чтобы не было больше войны. Я хочу, чтобы не было больше войны. Я хочу, чтобы яркое солнце светило, чтобы снились всегда только добрые сны, чтоб Россия героев своих не забыла, чтобы не было больше войны. Я хочу, чтобы не было больше войны. Меж стиснутых пальцев желтела солома, поодаль валялся пустой автомат. Летал на задворках отцовского дома осколком гранаты убитый солдат. Бойцы говорили, не то совпадение,
Не то человеку уж так повезло, что ранней зарей в полосе наступления увидел гвардеец родное село, чье сердце не дрогнет при виде знакомой, до боли, до спазмы родной стороны, и тяжесть становится вдруг невесомой, и разом спадает усталость войны. Что значили парню теперь километры? Ждала его встреча с семьей на войне. В лицо ему дули родимые ветры, и, кажется, сил прибавлялось вдвойне. Но нет, не сбылось, промыхнула граната. Капризен солдатской судьбы произвол. 2000 верст прошагал он до хаты, а 20 шагов не сумел, не дошел. За мысли такие бойцов не судите, пускай он ногой и в Берлин не ступил, но в списках победных его помяните, солдат эту почесть в боях заслужил. Полки идут стеной, красиво держит строй, и корпус
вернусь, только очень жди. Жди, когда наводят грусть желтые дожди. Жди, когда снега метут. Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыв вчера. Жди, когда из дальних мест писем не придет. Жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет. Жди меня, и я вернусь, не желай добра всем, кто знает наизусть, что забыть пора. Пусть поверят сын и мать в то, что нет меня. Пусть друзья не будут ждать, сядут у огня, выпьют горькое вино, напомин души. Жди, и с ними заодно выпить не спеши. Жди меня, и я вернусь всем смертям назло. Кто не ждал меня, тот пусть скажет: повезло. Не понять не ждавшим им, как среди огня, ожиданием своим ты спасла меня. Как я выжил, будем знать только мы с тобой. Просто ты умела ждать, как никто другой. Не бывает. Офицеров бывших не бывает. Настоящие они всегда. Пусть виски метелью заметают, пройденных дорог ветра. Сколько их легло в полях сражений, кто ведет тяжелым жертвам счет? Только воевавший вместе с ними все это оценит и поймет. Только эти люди знают цену вовремя протянутой руке. Только эти люди не оставят своего товарища в беде. В годы самых страшных испытаний, когда враг к столице подступал, воинов, не ведавших о страхе, офицер в атаку поднимал. Сколько было их красивых, сильных, тех, кто не вернутся никогда. Офицеров бывших не бывает, настоящие они всегда.
Тот, кто нес дежурство на подлодке, в море, на военном корабле. Только там все это вы поймете, только там оцените вполне. Перед боем тихие, теплые вечера, и покрыт тревожною сон тишиной. У вчерашних мальчиков гимнастерки новые и письмо от мамы с собой. Здесь всю ночь горела звезда одинокая, и туман прозрачный лежит у реки. Здесь березы белые, травы высокие, враг не должен дальше пройти. А закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны.
И на что надеется она? Много лет, как кончилась война, много лет, как все пришли назад, кроме мертвых, что в земле лежат. Сколько дней село, мальчиков безусых не пришло. Раз в село прислали по весне фильм документальный о войне. Все пришли в кино, и стар, и мал, кто познал войну и кто не знал. Перед горькой памятью людской разливалась ненависть рекой. Трудно было это вспоминать. Вдруг с экрана сын взглянул на мать. Мать узнала сына в тот же миг, и раздался материнский крик: «Алексей! Алешенька!» Сынок, словно сын ее услышать мог, он рванулся из траншея в бой. Стала мать его прикрыть собой. Все боялась, вдруг он упадет, но сквозь годы мчался сын вперед. «Алексей!» — кричали земляки. «Алексей!» — просили: «Да беги!» Когда сменился сын, остался жить, просит мать о сыне повторить. И в атаку снова он бежит, жив, здоров, не ранен, не убит. «Алексей! Алешенька!» Сынок, словно сын ее услышать мог. Дома все и чудилось кино, все ждала вот-вот сейчас в окно. Среди тревожной тишины вот что постучится сын ее с войны. Солдата выходной, пуговицы ряд, ярче солнечного дня, золотом горят. Часовые на посту, в городе весна, проводи нас до ворот. Товарищ старшина, идет солдат по городу, по незнакомой улице, и от улыбок девичьих вся улица светла. Не обижайтесь, девушки, но для солдата главное, чтобы его далекая любимая ждала. А солдат попьет кваску, купит эскимо, никуда не торопясь выйдет из кино. Карусель его помчит, музыка звеня, и в запасе у него останется полдня, идет солдат по городу, по незнакомой улице, и от улыбок девичьих вся улица светла. Не обижайтесь, девушки, но для солдата главное, чтобы его далекая любимая ждала. Где любимая живет, либо шелестят, и садится в карусель не ее солдат, но другие ни к чему. Все, если только верно ждешь солдата своего, идет солдат по городу, по незнакомой улице, и от улыбок девичьих вся улица светла. Не обижайтесь, девушки, но для солдата главное, чтобы его далекая любимая ждала. Идет солдат по городу, по
Сергей Михалков. Быть ли детей? Летней ночью на рассвете Гитлер дал войскам приказ и послал солдат немецких против всех людей советских. Это значит против нас. Он хотел людей свободных превратить рабов голодных, навсегда лишить всего, а упорных и восставших, на колени не упавших, истребить до одного. Он велел, чтоб разгромили, растоптали и сожгли все, что дружно мы хранили, пуще глаза берегли, чтобы мы нужду терпели, наших песен петь не смели возле дома своего, чтобы было все для немцев, для фашистов и иноземцев, а для русских и для прочих, для крестьян и для рабочих ничего. Нет, сказали мы фашистам, не потерпит наш народ, чтобы русский хлеб душистый назывался словом брод. И от моря, и до моря поднялись большевики, и от моря и до моря стали русские полки, стали с русскими едины белорусы, латыши, люди вольной Украины, и армяне, и грузины, молдаване, чуваши. Все советские народы против общего врага, все, кому мила свобода и Россия дорога. Dünya bir